У нас выходит первое. Поэтому еще раз огромное спасибо. Позвольте представиться, я председатель Краснопродейского районного городского совета Лещенко Алексей Васильевич. У микрофон есть у вас? Нету. Когда хорошо, я буду говорить громче. Также у нас в гостях Михаил Александрович Лысенко, начальник управления жилищного хозяйства горсовета. И заместитель, его заместитель Грицай Владислав Викторович. Позвольте начать. Відповідно до статті 20 статуту територіальної громади міста Дніпропетровська, це згідно з розпорядженням міського голови від 30.04.2015 на сьогоднішній день призначені громадські слухання з питання реформування структури житлово-комунальних підприємств Дніпропетровської міської ради. На території району існує два підприємства КП ЖилСервіс 1 та КП «Житлове господарство Красногвардійського району, які обслуговують 1080 будинків. 520 будинків обслуговує КП «Житлове Господарство Красногвардійського району, 560 будинків КП ЖилСервіс 1. КП «Житлове господарство Красногвардійського району має незадовільний фінансовий стан, що вже призвело до арешту рахунків управління житлового господарства як органу управління підприємством. На підставі рішення суду за позовом податкової інспекції з метою зняття арештів з міського бюджету було виділено майже 1 мільйон гривень для погашення податкового боргу. На теперішній час податкова заборгованість у підприємства складає 807,5 тисяч гривень та може зростати і далі, враховуючи низьку платіжну дисципліну населення. Податкова інспекція в районі вже направляла лист до управління житлового господарства міської ради стосовно прийняття заходів. Погашення цього боргу як до вирішення спору. КП жилсервіс 1 навпаки не має боргів з виплати заробітної плати. Функціонує, надає послуги мешканцям нашого району. Для проведення цих слухань нам треба обрати секретаря слухань, поэтому пропоную обрати Гаврилову Катерину Анатолівну, головний спеціаліст відділу комунального господарства районної місті ради. Які будуть зауваження? Будь ласка, громади. Якщо єлающе, пожалуйста, будет со секретарем, будет контролювати секретаря. Ми не проти тільки за. Є жлачі. Давайте, давайте, давайте громади да. виберемо. Вы да, Ваше предположение. Давайте видвімо громади, кого ніяких проблем. Є желающие? Нема. Також необхідно обрати лічильну комісію, до складу якої пропоную Цеков Леонід Олександрович, депутат районної місті Ради, мешканець нашого району. Кущевська Світлана Анатолівна, мешканка району. Світлана будь ласка. Михайлюк Ірина Петрівна, мешканка району. Денченка, Богдана Володимирівна, мешканка району. Є заперечення? Ні. Якщо заперечення немає, прошу. Ставимо це питання на голосування по обранню секретаря та лічильної комісії. Хто за? Голосують тільки мешканці району. Я, на жаль, нікому не голосую. Будь ласка, підтримайте руку. Хто проти? Хто проти? Хто Хто утримався? Одна людина отрималася. Очікуєте? Голосування На наше слухання запрошені мешканці району. Депутати районної місті ради, члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Представники органів самоорганізації населення, будинкових комітетів та представники засобів масової інформації. От ви можете наблюдати перед собою. Присутні, мешканці району, чорний Володимир Мухалович, депутат районної місті ради. Літовський Владислав Едуардович, депутат районної місті ради, голова постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Салік Анатолій Вікторович. Депутат районної місті Ради, заступник голови постійної депутатської комісії з питань житлово комунального господарства. Романенко Віктор Михайлович, депутат районної місті Ради, представник громадської організації, вибачте, Байдан Майдан Січислав. Цеков Леонід Олександрович, депутат районної місті Ради. Лисенка Михайло Олександровича вже говорив начальник управління житлового господарства. Грицай Владислав Вікторович, заступник, та Петрова Ірина Анатолієвна, начальник відділу реформування управління житлового господарства Дніпропетровської міської ради. Пропонується черга денна про напрямки реорганізації житлово-комунальних підприємств у місті Дніпропетровську. попросимо доповісти. Лисенко Михайло Олександровича про основні завдання та шляхи їх реалізації КП «Жилсервіс-1» попросимо руководителя Хліменка Андрія Владимировича та обговорення системи реорганізації. Які будуть заперечення допомоги? <рекунут> <Да. Я, Прошу. рекунут> Пропоную затвердити регламент слухань. Основна доповідь не більше 20 хвилин. Співдоповідь не більше 10 хвилин виступи, не більше 3 хвилин, Відповіді на запитання не більше 3 хвилин. Для виступу обговорення моделі реформування бажаючи надають заяви секретарю із зазначенням прізвища та адреси або громадської організації. Кожний бажається обмежується лише одним виступом. Заперечень немає? Немає. Слово надається голові лічильної комісії ЦЕКВАЛІНДО Олександр, Шеллініт Олександрович, Олександров результати. голосование, которое было, поэтому у нас из 80, я вам помогу, из 85 присутствующих, один воздержался, 84. Спасибо большое. Нам <связываем> нужно зауважить, главное, что выставки, пропозиции и заявы данных слухань. Несуть рекомендаційний характер та будуть доведені до виконуючого обов'язків міського голови, заступника за напрямком роботи та депутатської комісії міськради за напрямком роботи у вигляді протоколу слухань. І так, слово для доповіді надається Лисенко Клименко Андрію Володимировичу, будь ласка, якщо можна стисло про головне, бо багато людей. Всем добрый день. Привет. Коммунальное предприятие «Жилсервис-1» было создано 04.04.2003 года. На своей хозяйственную деятельность с начала 01.03.2012 года на балансе жилого фонда, полученного от Джепа Пивдена. Учредителем предприятия является Днепропетровский городской совет. Уставной фонд предприятия составляет 5000 гривен. Основной вид деятельности предприятия – коммунальное обслуживание объектов. На балансе КП СЕРВИС 1 чистится 559 жилых домов. Погромче! Громче! Громче! В числе 148 коттеджей, 21 барак, фактически обслуживаем 555 домов. 4 дома не обслуживаем. 1 ОСМД, 3 дома на балансе. В жилом фонде двухэтажных домов, одно двухэтажное, 339 дома, 3 пятиэтажных дома, 148 домов, свыше 5,72 дома. Площадь обслуживаемых домов 1 миллион 136 тысяч квадратных метров. Проживает жильцов 47 тысяч 358 человек. Центральным отоплением 403 дома. С газовыми колонками 295 домов. 118 домов с мягкой кровлей, 123 дома и 1000 метров квадратных. С 437 домов с шиферной кровлей, 212 тысяч метров квадратных. 70 тому оборудованы лифтами 203 пассажирских и 77 грузопассажирских. Количество электрощитовых 530 штук. Согласно решению 13.07.11 года номер 964 установлен тариф на население, который применяет КПЖ-сервис 1 Днепропетровского городского совета. Тариф Жилсервис 1, складовая тарифа. Уборка территории 803 437. 000

Структура предприятия. Коммунальное предприятие сервис 1 по состоянию на сегодняшний день выполняет административно-управленческую функцию. Фактическая численность кадров на 01, 12, 14 и по сегодняшний день 16 человек. Штатная численность сервис 1 12 год. По плану 362 человека, по факту 275. ИТР 66 человек, По факту 59. Комплексных рабочих 51 человек по плану, по факту 10 человек. Дворников 176 человек по факту 145, 13-й год план 348 человек по факту 183. 14-й год по плану 333 человека, по факту 163. Ідея 44 человека, по факту 34, комплексных рабочих 3, дворников 115 по факту. 15 год по плану 326 по факту 14 чоловік. І 14 чоловік. Середній місячний фонд оплати труда. 12 год. 950 тисяч, 13 год 752 тисячі. 14 год 568 тисяч. 15 год 68 тисяч гривень. Фонд заробітної плати на сьогоднішній день. Аналіз задоволені по заробітної платі. На 13 год 897 тысяч. На 14 год 860 тысяч. На 13 год. И сегодняшний день задолженность отсутствует. Заработная плата выплачивается работникам два раза в месяц, согласно законодательству и коллективному договору. По состоянию на 2015 год по бюджетным платежам и на Прибыль и налог, добавленную стоимость отсутствует. Задолженность в пенсионный фонд по единому социальному взносу отсутствует. С целью предоставления более качественных услуг по обслуживанию жилищного фонда и оптимизации затрат предприятия с апреля 2013 года на наше предприятии начался поэтапный процесс реформирования. На сегодняшний день работает 7 передвижных бригад, оснащенных всеми специальным оборудованием, что позволяет 24 часа в сутки устранять как аварийные, так и плановые текущие ремонты. Также жилые фонды работают, обходчики и ремонтники. Поэтому на сегодняшний день все дома находятся с теплом, водой и светом. Все заявки обрабатываются и закрываются в световой день. Огромным примером эффективности работы данной службы и данным этапом реформирования есть то, что запуск тепла в ноябре 2014 года был произведен в трехдневный срок. Этому способствовало то, что летом было произведено огромное количество замены запорной арматуры, задвижек и проведены гидравлические испытания. За 2015 год от жителей жилого фонда КП сервис 1 было получено 541 заявка, что было отработано должным образом. Следующий этап реформирования заключается в том, что в ноябре 2014 -го года была вывезена и убрана территория, которая передалась подрядчикам на организацию, чтобы мы качественно, стопроцентно своевременно отработали на территории. Большим примером есть то, что уже от 15 го по жилому фонду было вывезено 4283 куба метров мусор, мусора. Листвы и последствия стихии. Данная услуга не заложена в тарифе, но условия подрядчика позволяют требовать выполнения этих услуг, так как подрядчик работает на общий результат по итогам месяца. Работа КПЖСРС-1 направлена на качественное обслуживание населения и содержание жилого фонда. Спасибо большое, будь ласка, присаживайтесь. Слово надается переднику управления житлового житлово господарства міськради Рады Михаилу Александровичу, будь ласка. Добрый день, уважаемые жители Краснодарского района. Громче еще. Добрый день, уважаемые жители. Я бы хотел доступным и понятным языком для всех объяснить, как мы видим и как хотим согласовать с вами реформу жилищно-коммунального хозяйства. На самом деле основные части реформирования, как вы слышите из предыдущего выступления, уже были проведены. Но на сегодняшний день, если на территории Красногвардейского района ситуация с жилым фондом, с обслуживанием относительно нормальная, то в других районах города Днепропетровска она ужасна то Она есть, ужасная, то то есть значит, послушайте, я руковожу этим предприятием месяц, а месяц, да, да. месяц да, да. Ну, я знаю для какой цели вы сюда пришли то есть здесь есть, есть еще люди которые конечно, хотят конечно потом выступить всегда пожалуйста не перебивайте, потом можете говорить ситуация, ситуация следующего характера вы знаете за последнее время на территории города днепропетровска произошли так называемые резонансные отчуждения вашего то есть коммунального имущества. То есть под прикрытием процедуры банкротства было реализовано по территории города Днепропетровска за смехотворные суммы 336 объектов. То есть это объекты в центральных частях города, на красных линиях. То есть по предварительным подсчетам, исключительно как я занимаюсь этим вопросом, то есть на протяжении месяца, по моим подсчетам сумма ущерба для города Днепропетровска составила более 1 миллиарда гривен. Если вы знаете, то есть на ремонт всего жилого фонда, для того, чтобы вот многие задают вопрос, а что нам надо сделать для того, чтобы жилой фонд привести в порядок. Так вот, по состоянию на сентябрь месяц при курсе доллара 8 для реконструкции всего жилого фонда города Днепропетровска необходимо было 5 миллиардов гривен. Это для того, чтобы весь жилой фонд Днепропетровска 100% привести в соответствующее, в рабочее, полноценное состояние учитывая то, что под видом санации, банкротства, имущество реализовывалось, часть имущества осталась на балансе предприятия, которое на сегодняшний день является банкротом. Для того, чтобы не допустить дальнейшей реализации этого имущества, мы выходим с предложением оставшееся имущество, которое находится на предприятии банкротом, передать предприятиям, которые не имеют долгов и которые, и которые относительно эффективно, еще раз относительно эффективно на сегодняшний день выполняют свои функциональные обязанности. После того, как имущество, если, если мы примем такое решение, мы заберем банкротов от одним рабочему предприятию в июле-августе месяца по территории всего города Днепропетровска с привлечением общественности, средств массовой информации, будет проведен открытый конкурс, кто будет обслуживать этот жилой фонд. То есть это будут там в том числе будут привлечены коммунальные предприятия, частные предприятия с различной формой собственности. На открытом, на открытом конкурсе с участием общественности будет определен победитель, к которому будут выставлены определенные требования. То есть не такие, когда, как у нас заключали договор на обслуживание лифтов с компаниями, я когда посмотрел, сроком на 7 лет без возможности расторжения. Чтобы вам на минуточку было понятно. Вот работают лифтовики, хорошо они работают, плохо не выполняют они своих обязанностей. От договора с ними расторгнуть не могу, исключительно через суд. Вот таким вот образом готовились вот такие вот тихие поганки. И когда я прихожу и смотрю э, титульные списки на 2015 год, у меня, мягко говоря, становятся волосы дыбов. Когда я смотрю, что по проспекту Петровского в капитальный ремонт включен лифт в пятиэтажном доме, в котором лифта нет вообще. Или, допустим, я сейчас выезжаю на все крупные объекты лично сам и смотрю, где проводятся какие-то ремонты. Я проезжаю на объект, там требуется текущий ремонт. А он в прошлом году средствами ЖЭК уже был выполнен за ваши деньги. И опять же, из бюджета хотели опять туда это все перебросить. Это, это не у вас, это не у вас, это в индустриальном районе. То есть, суть не в этом. Поэтому у нас есть предложение. Передать имущество с предприятия банкротов на... Предприятия, которые не являются банкротами, не имеют никакой задолженности и в настоящий момент сегодня работают. После чего мы проведем совместно с вами открытый конкурс. И помимо этого, в обязательном порядке, при каждом жил-сервисе, из числа всех желающих, чем больше будет людей, чем больше будет профессионалов, будут созданы так называемые там, наглядовые рады. То есть э, общественность раз в месяц, или как вы решите, будет требовать от представителей ЖЭКа отчитаться о каждой полученной копейке. Куда потрачено сколько денег, куда на зарплату, сколько потрачено на лифты, сколько выполнено ремонта в кровель, что будет сделано в этом. Открыто, если есть, я думаю, большое количество людей здесь собрал, здесь есть специалисты, я многих знаю в лицо, которые приходят в городской совет. То есть я, у меня есть такое предложение, под вашим контролем, под вашим контролем э, все это имущество должно находиться на сессии, очередной сессии, мы проконсультируемся с юристами, каким образом в дальнейшем можно запретить какое-либо отчуждение объектов без согласования непосредственно с громадой. То есть с депутатами само собой, но в первую очередь с вами, чтобы вы принимали решение образно есть какое-то помещение, которое не используется, да, но его, скажем, можно там, допустим, продать за какую-то определенную сумму и за эти деньги выполнить там какие-то там ремонты, либо построить что-то, либо что-то еще сделать. Исключительно только с вашего согласия, чтобы без согласия с вами ни один объект города Днепропетровска ни при каких условиях не мог быть реализован. У меня предложение такое. Спасибо. Если есть вопросы, готов ответить. Давайте мы сейчас еще протокол зачитаем, а потом к обговорениям по перейдем. Слово надается голове лечебной комиссии Цехова Леониду Александровичу. Вот, ласка, шановные товарищи, шановные жители, мы